А, я понял. И шо? Этот предмет запрещен. Это хорошо. Ну давайте вот так. О. Залить лавой все. О. Да. Пипец. Вошел Настя. Да я не знаю, что делать тут, блин. Вы играете на билд 0. Короче, народ, знаете что? Go на майнлайн, please. Посмотри картинку. Еще одна картинка. Я не пойму, ты еще одну картинку скинул? Капец, хватит картинки скинуть. На стриме Блемикса можно согреться и... Согреться и... Сгореть. Лол. На стриме Блемикса, Блямикса. Блемикса. Можно согреться и загореть. Народ, знаете, что я подумал? Может, я реально пойду в Warface. Хотя Warface хочется, если честно. Или нет. Изобразить взрыв. Изобрази взрыв. В смысле изобрази взрыв? Як хотите сделать этот взрыв? И либо я такой тупой, либо я не пойму, что взрыв, як изобразить цей взрыв. Я не знаю, как цей взрыв изобразить. Да. Изобразить взрыв. У меня логики не хватает, походу, да? Ой. Ладно, короче, я понял. Я не пойму, что на этом делать. Смотрится и сгореть. Окей, хорошо, давайте мы пойдем. А мы пойдем с вами в Warface. Мне уже немножечко надоело, честно, майн. Бо я там трошечки, немножечко надоел. И, ребятка, если что, еще зайду я в майн, конечно. Я, конечно, еще зайду в майн, да. То этот... Не загружается. Окей, хорошо, потом выложим. Окей, сейчас я за Warface захожу. Тогда. Все, сейчас в Warface захожу. В доту прошу. Сейчас у вас черный экран, извиняюсь за черный экран. Сейчас я запускаю Warface. Только знаете, что надо было сделать? Добавить иконку Warface. Warface. Ой. В конец. Окей, сейчас у меня запускается Warface, я запустился Warface уже. Прошу в доту давай. Я хочу в доту. Я давно в нее не играл уже. Это ну. Наверное. Сейчас у меня Warface запускается. Секундочку, у меня пока Warface. Извиняюсь за черный экран, блин, не, реально. Черный экран бесит, да? Сейчас у меня уже появилась песочные часы. Появились. Ждем. Сейчас. Все, у меня уже открылся Warface. Сейчас я сделаю, чтобы вам видно было его, во-первых. Сейчас. Warface, окей. Вам должно быть видно его. Вот 100%. Давай 2 рачка. Будет 2 рачка, ну боже. Будет 2 рачка. Майн. Извиняйся, ребятки, пожалуйста, извините меня, но...
ему майн надоел. Да, и я зайду еще в майн потом, да, потому что я в майн вообще как бы не играю. В общем числе, я вообще ничего не играю на компе. Я видео делаю как бы на свой канал. Пока что делаю, набираю видео, потом буду выложить по дню. В один день, одно видео. Пока что. У меня такой проект идет, считайте, что. Можете потом увидеть на канале. Ох. Все, вам видно Warface, по идее. Принять. Все, я в Warface. Давайте я поставлю лучше на низкое, потому что тут, я помню, у меня низкое, да, принять. Частота обновления 60 кадров в секунду. Сейчас, секунду. Сейчас я не помню, подождите, у меня тут 70 чем-то процентов уже до ежа, может быть сегодня мы уже качнем их. Не знаю, посмотрим, качнем или нет. Думаю, что качнем. Вам должно уже будет видно, что я играю в Warface. Я в третий Crysis играл. В третий Crysis играл. О, класс песни, кстати. Ой, ща. Я не помню, подождите, можно вставлять? Не, нельзя. Вот, у меня прямой эфир на ютубе. Название канала Блемикс. Давайте посмотрим, как я играю, в принципе. Давайте на Блиц пойдем. За штурма. Я не знаю, придем приглашать, не приглашать, ладно, пох. Посмотрим. АК-103. Я раньше задротом был в Warface. Таким задротом в Warface. Если честно. Но сейчас я уже год не играю в него, даже больше, потому что я не знаю. Сделай меня редактором в группе. Все, у меня сейчас загрузка уже идет. Окей, я сделаю редактором, я сказал, что будет такое голосование, такое, как-то там. То потом я все решу и сделаю. Ох, беспредел. Беспредел. Кто смотрел, кстати, этот фильм, сериал, точнее, «Ходячие мертвецы»? Отпишите в комментариях. Надо второй экран, второй монитор включать. Вот я не могу смотреть за комментариями никак. Все надо включить второй монитор. Ну, грузись. Мы типа загрузились. Алишер. Что ты пишешь? Все, я не вижу. Все, вижу. Блемикс, сколько ты частей Ассасина прошел? Я в Ассасин не играл. Не, я в друга дома играл, и все. Больше нигде не играл. О, ого, там мы зашли куда? Ого, там мы зашли далеко очень. Это уже смысла нету. О, Crysis, как раз вы говорили, вот все Crysis. Crysis, блин. Лайт, песня классная, вот это и кайф, вот так. Келтек. Ждем, пока у меня опять выйдет с этого, блять. С этой комнаты, в принципе. Зайдем в другую, чтобы там хоть начать играть нормально. Ждем, опять ждем. Давайте пока потренируемся, в принципе. Потому что я уже ой, я опять. Давайте, чтобы мы попали, пожалуйста, братья спас. Он мне не понравился. Я раньше тоже в Warface играл. Ну, Warface как бы я играл, знаете, когда? Я в Warface играл, если честно, год чем-то назад, когда он еще был такой старый. Ну, не старый, не такой обновленный. Интерфейс в Warface еще был старый. Вот целом мне нравился таким. А потом, когда обновили его и сделали таким, как он сейчас, он мне не понравился, я его сразу удалил. И все. Я больше в него не играл. Мы с друзьями забросили его полностью, и все. И я опять зашел туда, куда не надо. Вот скажите, почему? Ну почему? Надо сейчас... все, игра закончена, да? Да, отлично, сейчас ждем, пока все опять выйдут. Бля.
Если что, я в игре Warface